И по поводу двери, как обещал, вот посмотрите, господа, на переднюю правую дверь. Она с виду в идеальном состоянии. По идее, приехать на какую-нибудь разборочку и купить вот такую дверь отлично, да? Можно сказать, повезло. Но на самом деле, за счет того, что удар пришелся, сильный удар в переднюю часть порога, соответственно, изменилась геометрия и дверь повело. Повело достаточно сильно, что верхняя форточка и нижний правый угол просто отходили от кузова сантиметров по 5. То есть дверь эта кривая, хотя визуально этого вы никогда не увидите. Отсюда и рекомендации, когда вы покупаете БУ детали, покупайте в проверенных местах.